Вашему вниманию представлен видеообзор кондиционера торговой марки Neoclima. Климатический бренд Neoclima появился на рынке СНГ в 2007 году, как результат совместной деятельности российских и украинских инвесторов по созданию высокотехнологического продукта, который по качеству и своим техническим возможностям превосходил бы существующие аналогии, но не вызывал ощущения недоступности. Концепция бренда нашла отражение в названии «Неоклима». Сочетание «Нео» – новый, инновационный и «Клима» – климат, атмосфера, которая окружает нас. Успешное развитие на рынках России и СНГ дало хороший импульс для последующей экспансии бренда в другие страны Европы. Неоклима продолжает завоевывать новые позиции, становясь объектом предпочтения потребителя благодаря своему широкому модельному ряду, высокому качеству продукции и конкурентоспособной цене. Неоклима – это высокий уровень качества и надежности за разумные деньги. В 2012 году торговая марка Neoclima получила награду бренд-кода в номинации «Безупречное качество». Сегодня вашему вниманию мы представим видеообзор торговой марки Neoclima, а именно кондиционер серии Silence. Данная модель относится к премиум-классу, и сейчас вы поймете почему. Кондиционер создан с применением самых современных технологий и оснащен 3DC инверторной платой управления. Эта технология обеспечивает работу компрессора при очень низкой частоте позволяет очень точно поддерживать температуру. Для пользователя доступен выбор из двух цветов панелей с эксклюзивным узором, что позволит гармонично вписать кондиционер в любой, даже самый изысканный интерьер. Особенностью серии Silence является то, что кондиционер требует минимум контроля со стороны пользователя. Дело в том, что кондиционеры серии Silence оснащены функцией автоматического перезапуска и самодиагностики. Она проводит проверку правильности работы всех систем кондиционера и сообщает о неполадках, выводя на экран код ошибки. При помощи таймера вы можете задать время включения и выключения кондиционера. Очень удобно запрограммировать аппарат, чтобы он включился минут за 30 перед вашим возвращением домой. Функция авторазморозки включает автоматически при выборе режима обогрев и защищает теплообменник вашего блока от отверзания в зимний период. Направление воздушного потока, который создает вентилятор, можно отрегулировать по своему усмотрению или включить режим покачивания жалюзи. Сплит-система серии Silence работает очень тихо. Ночью вы можете спать спокойно, а днем вы просто забудете о кондиционере, пока не захотите изменить температуру. Функция iField позволяет поддерживать выбранную вами температуру в том месте помещения, где находитесь вы вместе с пультом дистанционного управления потому как температура будет замеряться не вблизи внутреннего блока, а с пульта дистанционного управления. В нем для этого есть специальный датчик. Функция Smart позволяет перевести кондиционер в режим автоматического поддержания максимально комфортного микроклимата в помещении. Помимо стандартных функций, кондиционер оснащен мощной системой обработки воздуха Cold Plasma и функцией быстрого охлаждения и обогрева. Есть возможность установки дополнительных фильтров очистки воздуха. Для максимальной очистки применяется комплексный фильтр 4 в 1, который помимо антибактериального фильтра, фильтра с витамином С и катехинового фильтра содержит в своем составе блок ароматерапии. Несмотря на небольшие размеры, блок создает конвекцию воздуха с высокой производительностью. Кондиционер данной серии показывает энергоэффективность 3,21. Это означает, что потребляемая кондиционером мощность более чем в 3 раза меньше, чем выдаваемая кондиционером мощность в виде холода или тепла. Кондиционер способен работать в режиме обогрев при температуре наружного воздуха до минус 15 градусов. Тип хладагента F410A. Напряжение питания 220 вольт. Все достоинства модели мы просто не в состоянии перечислить, но поверьте, кондиционер серии Silence способен создать в вашем доме максимально комфортные условия. Неоглима гарантирует.